Какие бывают криптовалютные кошельки, чем они отличаются друг от друга и на каких кошельках хранить криптовалюту наиболее безопасно? Вы на канале Crypto Insight, и это полное руководство по кошелькам для криптовалют. Для начала давайте разберемся, какие существуют кошельки для криптовалют и чем они отличаются. Криптовалютные кошельки делятся на холодные и горячие. Холодные кошельки – это те кошельки, которые хранят приватные ключи или сид-фразу без доступа к интернету. Горячие кошельки – это кошельки, которые хранят приватные ключи или сид-фразу при постоянном подключении к интернету. К холодным кошелькам можно отнести хранение приватных ключей на бумаге, хранение приватных ключей на аппаратном устройстве, например, флешке или же специализированных устройствах Ledger Wallet или Trezor Wallet. К горячим кошелькам относятся онлайн-кошельки, такие как blockchain.com, Coinbase, BitPay и так далее. Десктопные кошельки, такие как Exodus и Electrum. Кошельки на мобильных устройствах, такие как BitWallet, Copay и Jaxx. Ну и если кто-то хранит криптовалюту на биржах, то биржи тоже являются горячими хранилищами. Горячие кошельки бывают толстыми и тонкими. Толстые кошельки – это те кошельки, которые скачивают полную копию блокчейна к вам на компьютер. К таким кошелькам можно отнести Bitcoin Core, Bitcoin Knots или кошелек Mist для эфириума. При установке этих кошельков будет установлена полная копия блокчейна. В случае с биткоином его блокчейн на данный момент весит около 150 гигабайт. Легкие или же тонкие кошельки взаимодействуют с блокчейном через узлы сети других пользователей. Это значит, что скачивать весь блокчейн не надо. Теперь давайте разберемся, почему мобильные или десктопные кошельки являются горячими, ведь они не хранят ваши приватные ключи у себя на серверах, как это делают биржи или онлайн-кошельки. Если вы не знаете, что такое приватный ключ и где хранятся биткоины, то советуем посмотреть наше видео, перейти на него вы можете по подсказке в правом верхнем углу экрана. Кошельки Exodus, Electrum или Jaxx на самом деле являются горячими, хоть и не хранят ваши приватные ключи у себя на серверах. В данном случае приватные ключи хранятся у вас на компьютере, но компьютер подключен к интернету. И в случае, если злоумышленник получит доступ к вашему компьютеру, то приватные ключи могут быть украдены, и вы потеряете свои средства. Некоторые мобильные кошельки работают по той же схеме. Приватный ключ хранится у вас на телефоне, но телефон практически всегда подключен к интернету, и ваши ключи находятся под угрозой. Безусловно, шанс того, что приватные ключи украдут с вашего телефона, очень мал, но вероятность присутствует. Онлайн-кошельки и биржи хранят ваши приватные ключи у себя на серверах, что еще больше ставит ваши средства под угрозу. Уже было много случаев взлома бирж и онлайн-кошельков на круглую сумму. Тем не менее, горячие кошельки весьма удобны для проведения мелких транзакций и повседневных переводов. Ну а большие суммы лучше всего хранить на холодных кошельках, которые мы сейчас и разберем. Как упоминалось ранее, холодные кошельки хранят приватные ключи без подключения к интернету. Давайте начнем с бумажного кошелька. Бумажный кошелек – один из самых надежных способов хранения криптовалют. В этом случае вы распечатываете на бумаге приватный ключ, публичный ключ и сид-фразу и храните эту бумажку в надежном месте. О том, что такое сид-фраза и как с помощью нее восстановить доступ к кошельку, вы можете узнать, нажав на подсказку в правом верхнем углу экрана. Давайте создадим биткоин-кошелек на бумажном носителе. Что нам для этого понадобится? Генератор сид-фразы, лист бумаги формата А4, интерфейс Electrum для проверки. Для начала необходимо сгенерировать сид-фразу, которая содержит приватные ключи и биткоин-адреса. Для этого заходим на сайт iancolme.io/bip39. Этот сайт предназначен для генерации сид-фраз. Если вы хотите сгенерировать сид-фразу в офлайн режиме, то вы можете скачать дистрибутив этого сайта на GitHub и запустить у себя на виртуальной машине без подключения к интернету. Чаще всего сид-фраза состоит из 12 слов, поэтому выбираем 12 слов и нажимаем кнопку Generate. Сайт автоматически сгенерирует случайный набор из 12 слов. Эта сид-фраза содержит все ваши приватные ключи и биткоин-адреса. Прокрутите чуть ниже, и вы увидите 20 биткоин-адресов и 20 приватных ключей, которые были сгенерированы. Давайте проверим возможность восстановления всех приватных ключей через сид-фразу. Для этого заходим в Electrum, выбираем Standard Wallet и выбираем пункт I already have a seed. Electrum предложит вам ввести сид-фразу из 12 слов для восстановления. Вводим фразу, которую сгенерировали на сайте. Стандартно Electrum принимает BIP32 фразу, а у нас BIP39, поэтому заходим в Options и ставим галочку перед BIP39 seed. Нажимаем Next, выбираем тип Legacy и нажимаем Next. Вводим пароль для шифрования приватных ключей и готово. Мы восстановили все приватные ключи, которые были сгенерированы. Как это проверить? Заходим в раздел Wallet, Private Keys, Export. Вводим пароль, который вводили ранее. Electrum выдаст нам список из публичных адресов и приватных ключей, которые содержит наша сид-фраза. Теперь заходим на сайт и видим, что ключи на сайте и в кошельке совпадают. Они расположены не по порядку, но все ключи идентичны тем, которые сгенерировал сайт. Все эти приватные ключи можно восстановить не только с помощью сид-фразы, но и используя мастер-ключ.
Мастер-ключ находится в поле под названием Account Extended Private Key. Копируем его и в Electrum выбираем пункт Use a Master Key. Выставляем Master Key, вводим пароль для шифрования и готово. С помощью мастер-ключа мы восстановили те же самые приватные ключи, которые сгенерировал нам сайт. Что же нужно распечатать на бумагу, чтобы у вас был доступ ко всем необходимым приватным ключам и адресам? Бумажный кошелек должен содержать сид-фразу из 12 слов, мастер-ключ, публичный биткоин-адрес. Этот адрес вы будете давать людям, которые хотят отправить вам биткоины. Приватный ключ от публичного биткоин-адреса. Для того, чтобы узнать, пришли ли вам биткоины на ваш адрес, нет необходимости использовать Electrum и приватные ключи, чтобы проверить баланс. Достаточно ввести ваш публичный биткоин-адрес в любой блокчейн-обозреватель, например, blockchain.com. Введя адрес в этот обозреватель, будут показаны все входящие и исходящие транзакции, а также баланс данного адреса. Если вы хотите отправить кому-то биткоины, то используйте определенный приватный ключ в любом интерфейсе, например, Electrum или Beezer. После отправки средств удаляйте приватный ключ с компьютера и готово. Если вы хотите больше безопасности при отправке средств, то можно создать загрузочную флешку с операционной системой Tails. Отправив средства, вы просто выключаете загрузочную флешку, и вся история использования автоматически удаляется, так как операционная система Tails загружается в оперативную память, а после выключения из нее выгружается, удаляя все сохраненные данные. С бумажным кошельком разобрались. Теперь давайте перейдем к аппаратным кошелькам. У нас уже есть видео на канале о хранении биткоинов на самой обычной флешке. Вы можете посмотреть его, нажав на подсказку в правом верхнем углу экрана. Принцип хранения на флешке практически такой же, как на бумажном носителе. Вы генерируете сид-фразу через сайт или же с помощью Electrum. Выписываете сид-фразу, некоторые публичные адреса и приватный ключ, а также мастер-ключ в отдельный файл. Шифруете файл любым алгоритмом шифрования и закидываете файл на флешку. Флешку храните в надежном месте и используйте загрузочную флешку с Tails для отправки средств. Этот способ хранения достаточно надежный, но существуют специальные устройства для хранения, которые обеспечивают более высокий уровень безопасности. Первое из таких устройств – Trezor Wallet. Это устройство специально предназначено для хранения криптовалют. Trezor Wallet при первом запуске автоматически генерирует вам сид-фразу из 12 слов и дает возможность установить пин-код для доступа к устройству. Стоит отметить, что создатели Trezor Wallet отлично продумали систему безопасности. Ввод сид-фразы при восстановлении осуществляется на устройстве, а не на компьютере. Таким образом, даже если ваш компьютер заражен вирусами, злоумышленник не сможет узнать вашу сид-фразу. Что будет, если вы потеряете или сломаете Trezor Wallet? В случае утери или поломки Trezor Wallet не стоит беспокоиться о ваших средствах, так как доступ к ним кроме вас получить никто не сможет. Вам просто необходимо купить новое устройство Trezor Wallet и провести процедуру восстановления с помощью сид-фразы. Trezor Wallet имеет открытый исходный код, который доступен на GitHub. Приватные ключи хранятся исключительно на вашем устройстве и не выходят за его пределы. Купить Trezor Wallet можно на официальном сайте trezor.io, ссылка в описании. Trezor One обойдется вам в 89 евро, а версия с сенсорным дисплеем и более удобным интерфейсом Trezor Model T обойдется вам в 149 евро. Настоятельно советуем покупать Trezor Wallet только с официального сайта trezor.io. Другие сайты могут продать вам фейковое устройство или же продать Trezor Wallet намного дороже его настоящей стоимости. Официальные и неофициальные реселлеры в России продают Trezor One за 10-11 тысяч рублей, что на 25% дороже оригинальной цены. Лучше купить кошелек с официального сайта за 7 тысяч рублей, подождать 10-14 дней и быть уверенным в том, что у вас качественная продукция. Следующий специализированный аппаратный кошелек для криптовалют – Ledger Wallet. Компания начала производить устройства для криптовалют в 2015 году и отлично себя зарекомендовала. В принципе, Ledger Wallet практически ничем не отличается от Trezor Wallet. Разница лишь в поддержке некоторых криптовалют, которые один кошелек поддерживает, а другой нет. Опять же, покупайте Ledger Wallet только с официального сайта ledgerwallet.com. Лучше подождать 2 недели доставки, чем потерять все свои деньги из-за неосторожности. Теперь давайте разберем горячие кошельки, которые хранят ваши приватные ключи у себя на серверах. К таким хранилищам можно отнести практически все браузерные кошельки, такие как blockchain.com, Cryptonator, BitGo, ну и криптовалютные биржи. У всех этих сервисов есть доступ к вашим приватным ключам и средствам. В случае взлома серверов этих кошельков могут быть украдены приватные ключи большого количества пользователей. Думаем, всем известно, как взламывали известные биржи и крали огромное количество биткоинов и других криптовалют. Эти сервисы могут подойти для хранения небольших сумм для проведения ежедневных транзакций, но хранить большие сбережения на таких сервисах абсолютно небезопасно и неразумно. Теперь давайте разберемся с кошельками Electrum и Exodus. Эти кошельки имеют открытый исходный код, и вы можете убедиться в том, что они не хранят ваши приватные ключи у себя на серверах. Все приватные ключи хранятся у вас на компьютере в зашифрованном виде. В случае, если ваш компьютер заражен вирусом, то эти приватные ключи могут быть получены злоумышленником.
Опять же, эти кошельки подходят для хранения небольших сумм. Но вы можете экспортировать приватные ключи и сид-фразы из этих кошельков к себе на флешку, а после каждого использования кошелька удалять с компьютера приватные ключи. Таким образом, приватные ключи хранятся у вас на флешке, а использовать вы их можете через загрузочную флешку Stales. Теперь давайте разберемся о восстановлении своих средств через сид-фразу или же мастер-ключ. Очень часто задаваемый вопрос, а что если сервера Electrum или Ledger Wallet или любого другого кошелька пропадут и перестанут работать? Главное, что необходимо понимать, биткоины или любая другая криптовалюта хранятся на адресах в блокчейне, а приватные ключи используются для доступа к этим адресам. Если исчезнет Electrum, Ledger Wallet или Exodus, с вашими средствами ничего не случится, так как это лишь интерфейс для взаимодействия с блокчейном и адресами. Все, что вам нужно для восстановления, это сид-фраза и мастер-ключ. Об этом мы уже говорили в видеоролике, где хранятся биткоины. Давайте разберем более подробно восстановление своих средств и рассмотрим множество вариантов. Допустим, у вас был аппаратный кошелек Ledger Wallet, и вдруг компания объявляет о закрытии и прекращает поддержку устройств, официальный сайт и приложение перестают работать. Используя сид-фразу, которая была получена при первом запуске Ledger Wallet, вы можете восстановить свои средства. Например, эту сид-фразу вы можете ввести в Electrum, и вы получите полный доступ к своим средствам. И наоборот, если Electrum прекратит поддержку своего приложения и его сервера перестанут работать, вы сможете использовать эту фразу для восстановления и в Ledger Wallet, и в Trezor Wallet, и в любом другом кошельке, поддерживающий определенный вид BIP. Не так давно под нашим видео был оставлен вот такой комментарий. Сид это, конечно, тот еще геморрой и всякие бибы. Лучше уж тогда хранить не сид-фразу, а приватный ключ. Очень важно понимать, как работают транзакции в биткоине. Один приватный ключ дает доступ к одному публичному биткоин-адресу. Сид-фраза или же мастер-ключ содержит в себе несколько приватных ключей и, соответственно, несколько публичных биткоин-адресов. Постараемся объяснить как можно проще. В биткоин-транзакциях присутствует сдача, которая может приходить не на ваш основной адрес, а на другой адрес, связанный с вашим мастер-ключом. Это называется входы и выходы. Проще говоря, обязательно хранить именно сид-фразу и мастер-ключ, так как они содержат все приватные ключи и публичные адреса, необходимые для совершения транзакций. Если вы сохраните только один приватный ключ от одного основного публичного адреса, то вы можете потерять некоторое количество биткоинов, которые были отправлены как сдача на другой публичный адрес. Давайте подведем небольшой итог для закрепления материала. Существуют холодные и горячие кошельки. Холодные кошельки хранят приватные ключи без доступа к интернету. Горячие кошельки хранят приватные ключи на своих серверах, либо имеют постоянное подключение к интернету. Преимущества холодных кошельков. Наивысшая степень безопасности ваших средств. Доступ к вашим средствам имеете только вы. Недостатки холодных кошельков. Не подходят для проведения ежедневных транзакций. Преимущества горячих кошельков. Отлично подходят для проведения повседневных транзакций и микроплатежей. Удобны и просты в использовании, не требуют физических носителей. Недостатки горячих кошельков. Такие кошельки могут быть взломаны. В случае с онлайн-кошельками приватные ключи находятся на серверах третьей стороны. В случае с десктопными кошельками приватные ключи находятся в ненадежном месте, так как компьютер подключен к интернету во время работы. Наиболее надежные холодные кошельки – Ledger Wallet, Trezor Wallet, бумажный носитель и отдельная флешка. Обязательно сохраняйте сид-фразу и мастер-ключ, а не только приватный ключ. Если у вас будут какие-то вопросы, то обязательно пишите в комментариях, обязательно всем ответим и подробно разберем ваш вопрос. Если это видео вам полезно, то поделитесь им в социальных сетях, также не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. В описании находятся все полезные ссылки, которые были использованы в этом видеоролике.